В начале августа российские железнодорожники отметили свой профессиональный праздник. Для работников железнодорожного цеха филиала производства полиметаллов он был двойным. Цеху исполнилось 100 лет. Торжественные мероприятия, посвященные столь важному событию, прошли в концертном зале Дворца культуры «Металлург», где для героев праздника со сцен звучали искренние поздравления, добрые пожелания и слова благодарности за нелегкий, но благородный труд. Я не ошибусь, если скажу, что вы являетесь сердцем нашего предприятия. От вашей четкой, ритмичной работы зависит доставка грузов, отправка грузов. У вас дружный коллектив. 100 лет – это небольшой срок. За это вы сплотились, у вас выросли династии, которые были озвучены здесь. Но не были озвучены династия Глинских, Кудряшовых. У вас были прекрасные руководители. Это Климчук, это Березин, это Бондаренко. И вы взяли от них все то, что лучшее. И я считаю, это правильно. В этот праздничный день я пожелаю вам плавного, мирного движения по жизненным рельсам. С праздником, дорогие друзья! История цеха неразрывно связана с историей металлургического предприятия. Вместе с заводом цех переживал взлеты и падения, победы и неудачи. И по сей день в одном строю с цехами основного и вспомогательного производства выполняет поставленные задачи. На самом деле мы никакой не второстепенный цех. Мы понимаем это с вами очень четко. Мы артерии, по которым течет кровь нашего предприятия. Поэтому трудно представить, что хоть на минутку остановится жизнь, и вот этот процесс весь прекратится. Поэтому мы знаем с вами, что железнодорожный цех – это единый кулак, который действует очень слаженно и организованно. Труд всех специалистов – это единое целое, поэтому мы всегда уверены в вашем труде. Поэтому всегда знаем, что предприятие будет жить и работать. Мы очень ценим это. Поэтому вам огромное спасибо и слова благодарности. Я бы хотел еще поправить, что на сегодняшний день железнодорожный цех насчитывает уже не 6 локомотивов, а 7. Мы с вами знаем, что поступил недавно, после модернизации, абсолютно новый тепловоз, который, я думаю, будет трудиться на благо нашего предприятия еще долгие годы. Также мы надеемся, что и в дальнейшем будут происходить такие же изменения. Вот такие вот у нас дела, поэтому я думаю, что цех есть, был и будет всегда. С праздником вас! Счастья вам и благополучия! Спасибо! За эти годы в цехе сложилось немало славных традиций, выросло не одно поколение специалистов, в профессионализме которых не приходится сомневаться. Именно они, герои стальных магистралей, в праздничный день получали самые теплые и добрые поздравления. Прошло 100 лет, и за эти 100 лет развивался цех. На сегодняшний день, как сказал Александр Евгеньевич, мы имеем 7 локомотивов, причем 2 локомотива, более современные локомотивы, которые отвечают всем требованиям для того, чтобы работники локомотивной бригады, для них хорошо работалось в рабочее время. Мы имеем большой вагонный парк, который вращается по сети общих дорог России. Мы имеем внутризаводской большой парк, который обеспечивает внутризаводские технологические перевозки и обеспечивает стабильную работу основного производства. Хочу вас еще раз поздравить всех со столетием нашего железнодорожного цеха и поздравить с наступающим праздником профессионального дня железнодорожника. Пожелать вам всех благ, здоровья, благополучия вам, вашим родным, близким. Спасибо вам за ваш труд, за то, что вы прикладываете свои усилия, свои знания в любое время дня и ночи, в любые погодные условия. Всегда вы на своем посту. Спасибо вам за труд и за верность выбранной профессии. Сотню лет назад главным гужевым транспортом на предприятии была лошадь. Ее сменила паровая тяга, которая занимается транспортировкой не только по территории предприятия, но и за ее пределами. Каждый день работники цеха в дороге, в движении. И пусть весь маршрут им известен заранее, все равно они ни за что иное и его не променяют. Дорога лунным серебром, жаль, я пойду по ней одна.
ничья любовь, ничья вина. Отношение железнодорожников к ветеранам всегда было и остается трепетное, буквально как предводителям большой дружной семьи. Поэтому и в праздник им было уделено особое внимание. Для них артисты Дворца культуры «Металлург» исполняли свои лучшие произведения. Бегут моя воды вешние, зацветет земля, сердце радуя. Ах ты, Русь моя, песня нежная, сторона моя неоглядная. Я пойду в поля вересковые, опущу ладонь синеозерную. Ах ты, Русь моя, песня новая, безмятежная, непритворная. Ах ты, Русь моя, песня новая, безмятежная, непритворная. Праздничная программа железнодорожников состояла из фуршета и концерта, на котором слова благодарности были подкреплены наградами за многолетний добросовестный труд. Так, почетными грамотами, благодарственными письмами акционерного общества «Уралэлектрометь» были отмечены 8 работников цеха, еще 7 от филиала производства полиметаллов. И всем без исключения дарили хорошее настроение лучшие танцоры Кировграда, участницы танцевального коллектива «Вдохновение». В этот праздничный день на сцену выходили лучшие железнодорожники металлургического предприятия. Ряд из них были отмечены наградами областного министерства транспорта и связи, 3 почетной грамотой Президиума Свердловского областного комитета Горно-металлургического профсоюза России. Столько же отмечены наградами главы округа, для которого филиал производства полиметаллов со своим транспортным хозяйством светлое прошлое его трудовой жизни. Дорогие мои коллеги, я совершенно точно могу это сказать, потому что 17 лет и 58 дней моей трудовой биографии отдано нашему родному предприятию. Я хочу вас поздравить с замечательным юбилеем, с Днем железнодорожника, и сегодня выразить вам огромную благодарность за ту школу производственную, жизненную, которую я прошел вместе с вами. Мы
разные проходили ситуации, исходы вагонов были, и все вместе дружно боролись с простоем вагонов и побеждали. Спасибо вам огромное. И это благодаря тому, что железнодорожники — это замечательные люди, это настоящие профессионалы своего дела. И когда железнодорожный цех называют вспомогательным, вот, и раньше мне не нравилось, внутри как-то вот неправильно. Транспортно — это всегда двигатель экономики любого предприятия, области, России в целом. Я считаю, вот это, наверное, основной цех железнодорожный, это будет правильно. Хочу поздравить сегодня уважаемых, дорогих ветеранов, которые сегодня нет с нами здесь. Те, кто сегодня находится на рабочих местах, желать вам счастья, благополучия, чтобы оборудование и подвижный состав у вас обновлялся постоянно, чтобы условия труда улучшались, чтобы у вас была достойная заработная плата. С праздником вас! Без скромности труд железнодорожника всегда был в почете. Высокая инженерная подготовка, точность, ответственность – его неотъемлемые составляющие. Железнодорожному цеху есть кем гордиться. Здесь трудятся высококвалифицированные кадры, среди которых немало женщин, которые пришли в цех не по принуждению, а по зову души и сердца. Хожу как на праздник каждый день, как бы нравится. Цели ставятся, значит, поставленные, получается, выполнять их, получаешь какое-то удовольствие от поставленных, как бы, от выполнения поставленных целей. Ну, не знаю, мне нравится. Железнодорожники предприятия трудятся все 24 часа в сутки. В любую погоду успешно справляются с самыми сложными задачами. А главное, что они все ответственно подходят к своему делу, ведь стальные магистрали ошибок не прощают. Спасибо, жизнь, за то, что вновь приходит день, что зреет хлеб и что взрослеют дети. Спасибо, жизнь, тебе за всех родных людей, живущих на таком огромном свете. Спасибо, жизнь, за то, что этот щедрый век звучал во мне то радостью, то болью. За ширь твоих дорог, в которых человек, все испытав, становится собою. За то, что ты веками передал, за каждую весну твою и зиму, за всех друзей и даже за пророк. Спасибо, жизнь, за все тебе спасибо. Стоит отметить, что справиться с непростым железнодорожным хозяйством способен только сплоченный, грамотный и обученный коллектив. Таким является железнодорожный цех, в котором большая часть сотрудников трудится в нем 15 и более лет. Все Цех активные. дружный, такие, все доброжелательные, Да. все поддержат, всегда помогут, и наставничество дадут хорошее, то есть такую хорошую, как Даже бы, многие у меня вот толчок такой всегда хороший, вот, тетя молодым специалистам, у меня начинающим. в нашем цехе работала. И ушла, она говорит, нигде не было такого цеха, как у нас, говорит, что мне очень, я всегда... Да, правда. И со стороны тоже, да, многие говорят, у нас тоже девушка с нашего цеха уходила, там, ну, по обстоятельствам, и говорит, все-таки в нашем цехе было намного лучше. Это правда. Трудовой коллектив железнодорожного цеха – это единая команда, которая сильна трудовыми традициями и преемственностью поколений. Здесь собраны настоящие профи, мастера, рабочие, специалисты. И каждый на своем месте. Настроение прекрасное, очень приятно, что собралось много народу сегодня. Приятно, что пригласили наших пенсионеров. Вот сколько я работаю в цехе, я работаю уже почти 15 лет. Такого количества народа я еще за столько времени не видела. Правда, очень приятно. От души хочется всех поздравить с наступающим праздником профессиональным. Ну и пожелать от всей души здоровья,
нашим пенсионерам особенно. Ну, всем благополучия, семейного, любви, конечно же, счастья. Ну и всем успехов в своей работе. Железнодорожный цех без преувеличения – одна большая семья. Коллектив подразделения во все времена отличался своей дружбой, взаимовыручкой, своими династиями и замечательными традициями. Так, семейное событие бракосочетания дочери для сотрудников цеха семьи Шахбазян стало праздником всего подразделения. Во главе с начальником молодых поздравляли всем цехом. Запускает ночь, небо лунный диск, и коснется звездной выси дрожь ресниц. Капелькой слезы не закрыть мечту, и я ловлю твои желания на лету. Мы будем вместе, я знаю. Такие, как я, не бывает, такие, как ты, не теряют. Мы будем вместе, я знаю. Мы будем вместе, я знаю. Таких, как я, не бывает. Таких, как ты, не теряю. Мы будем вместе, я знаю. Бывших железнодорожников не бывает. В этом уверена солистка ансамбля Наталья Ермолаева, проработавшая в цехе много лет. Ведь железнодорожник – это больше, чем профессия. Это особый образ жизни, поэтому и требования на железнодороге к людям особые, как и подарки. Пой, моя гитара, про судьбу в дорогу расскажи. Все начать сначала, эту сказку под названием «Жизнь», под названием «Жизнь». Пой, моя гитара, про костер негаснущей любви. Небо бирюзовое, поле васильковое, и про свежесть утренней зари, утренней зари. Ты лети, моя душа, над цветущею землей, край, где травы чуть дыша, край, где травы чуть дыша, просыпаются весной. Ты лети, моя душа, к половиночке моей, и к тому, кто не спеша, и к тому, кто не спеша ждет любовь в потоке дней. Ой, моя гитара, про судьбу всю правду расскажи. Все начать сначала, эту сказку под названием «Жизнь», под названием «Жизнь». Ты лети, моя душа, над цветущею землей, край, где травы чуть дыша, край, где травы чуть дыша, просыпаются весной. Ты лети, моя душа, к половиночке моей, и к тому, кто не спеша, и к тому, кто не спеша ждет любовь в потоке дней. Концертная программа праздника была насыщенной, интересной и по-домашнему душевной. Как всегда, творчески подошли к поздравлению своих коллег люди огненной профессии – металлурги. That's why I'm coming back to you, yeah, like a star.
that's how your love will take me home, back to you. And if I wish upon the star, someday I'll be where you are. And I know that day it's coming soon. Yeah, I'm coming back to you. Чемпионским поздравлением завершился торжественный вечер железнодорожников филиала производства полиметаллов. Ведь управлять многотонновым сверхсложным хозяйством цеха могут только настоящие и скромные чемпионы. We are the champions.